Не важен сорт, не важен цвет и производитель. В референтном центре Россельхознадзора всеми любимый напиток, чай, проверяют по нескольким показателям. При этом специалисты лаборатории при исследовании не знают, какой фирмы этот напиток, где выращен и сколько стоит. Все данные поставщики зашифрованы, каждому образцу присвоен номер. Делается это для того, чтобы исключить возможность повлиять на результаты в пользу того или иного производителя. У нас химико-токсикологическая лаборатория, поэтому мы Делаем анализы чая, в частности. То есть нам поступают пробы вот в таком виде, под шифром. И мы берем на несколько видов исследований. В частности, мы делаем физико-химические показатели. Это водорастворимые экстрактивные вещества, металломагнитные примеси. Мы определяем афлотоксин В1. Мы определяем радиоактивные элементы. Некоторые примеси могут быть нормальным результатом технологической обработки чая, например, микроскопические частички металла со станков упаковочных машин. Но завышение такого показателя, как радиоактивность, уже дает основания для более углубленного анализа. Радиоактивные вещества могут попасть в чай из зараженной почвы, однако за 20 лет практики омские специалисты только однажды получили такой образец. И, конечно, та выявленная партия до потребителя не дошла. Еще один показатель, на который проверяют чайную продукцию, количество колониеобразующих единиц плесени в одном грамме. Плесеневые микроорганизмы присутствуют в любом чае. Другое дело, что их количество должно быть совсем небольшим. Задача нашей лаборатории провести испытания продукции на соответствии требованиям нормативной документации. При выявлении положительных результатов информация отражается в протоколах испытаний, которые выдаются заказчику. Самостоятельно потребителю сложно определить наличие плесеней, так как ни запахом, ни вкусом чай, не содержащий повышенное количество плесеней, не отличается от качественного чая. Протокол с результатами выявленных недочетов сам по себе уже является основанием для снятия с продажи бракованного товара. Но попадет ли этот чай на прилавки омских рынков, зависит уже от порядочности предпринимателей. Недавно в лаборатории был исследован образец чайной продукции, в котором количество плесневых колоний превысило норму. Возможно, при его транспортировке были нарушены условия хранения. Например, влажность была повышена. Заказчик получил протокол с рекомендацией утилизировать данный товар. Проверяют партии чая и специалисты карантинной службы. Чай к нам поступает напрямую из Индии, Кении, Нидерландов, Германии, Индонезии. Также он поступает через Латвию из этих же стран. При поступлении чай проходит в обязательном порядке карантинный фитосанитарный контроль, то есть проводится документарный контроль, проводится отбор образцов исследование и затем уже оформление акта карантинного фитосанитарного контроля и разрешение на использование на территории региона. За 2015 год в область было ввезено и проверено около тысячи тонн различного чая. Карантинных объектов, таких как семена особо опасных растений и трав, ни в одной пробе выявлено не было. Однако в нашу область чай попадает не только в крупных партиях по железной дороге и продают его не в одних лишь оптовых и розничных торговых сетях. Есть еще и специализированные чайные магазины. Вот здесь и можно встретить самое настоящее разнообразие чайной продукции. Крупнолистовой, черный, зеленый, белый чай с фруктовыми и цветочными добавками. Сортов неисчислимое множество. За качеством каждого полученного сорта пристально следят как поставщики, так и продавцы. Они могут показать не только сертификаты соответствия, но и указать срок годности каждого конкретного чая. Знают здесь даже то, как выращивается тот или иной сорт, как его собирают и перерабатывают. Мы живем в мире загазованном, в городской среде. Вот как раз зеленый чай, он помогает нам не накапливать токсины, скажем так. Есть из черных сортов тоже редкие, элитные сорта, которые также собираются в маленьких количествах, выращиваются в экологически чистых районах. Это тоже сейчас важно, потому что те плантации, которые не используют удобрений при выращивании чая, их на самом деле не так уж много, и компании стараются закупать чай именно у них. От способа сбора чая также зависит его качество. Машинная сборка может повреждать лист, а собранный вручную – более качественный, но ну и цена на него выше. Правильное хранение – также залог того, что чай не потеряет свой вкус, аромат и полезные свойства чай лучше хранить в жестяных банках. Если вы берете чай, больше, допустим, 100 грамм в больших количествах. Если его хранить в бумажных пакетах, то он может быстро потерять свой аромат, свой вкус. Хранить нужно в банках герметичных. В стеклянных банках чай хранить не рекомендуется, потому что дневной свет попадает на чай, он теряет свои свойства, он отрицательно влияет на эфирные масла, находящиеся в чае. Быстро теряет свой вкус, свой цвет, аромат. Часть с добавками хранится не так долго, так как в нем ягоды, сублимационные сушки, допустим, орехи, травы. Они быстро, ну, быстрее теряют, чем классический чай, свои свойства. Допустим, чай с добавками можно хранить год-полтора года. Если чай классический, то можно его даже хранить 3-5 лет. Многие стараются не брать чай с различными добавками, опасаясь, что они испортят вкус и могут быть вредными. Но отличить натуральные ароматизаторы от искусственных достаточно легко. Искусственные добавки, которые могут оказаться вредными для здоровья, они искажают аромат. То есть можно почувствовать отличие. Это обычно очень яркие стойки. Вот при открытии сухой заварки это яркие стойки кибровский аромат. Но когда вы завариваете, аромат улетучивается очень быстро. А натуральная ароматизация, она все-таки остается долго, и мы можем наслаждаться этим ярким вкусом очень долго. На вкус и цвет товарищи, как известно, не сыскать. Каждый сам выбирает для себя чайный напиток, ориентируясь на популярность той или иной марки, личные предпочтения и, конечно, цену. Тут уже по-разному, скорее в зависимости от настроения. Если уставший, что-то хочется более такое расслабляющая, либо наоборот с утра встаешь такой сонный, хочется что-то более пробуждающее. Черный чай, и если вы в настроении, то знаете, с какими-нибудь добавками. Я люблю здесь что-нибудь такое, с карамелью. Такую для души. Я выбираю чай, ну больше всего по настроению. То есть сегодня мне хочется зеленый, завтра, возможно, захочется черный. Ну и, конечно, по качеству чая все равно сейчас больше приверживаюсь а, качественный чай, искать с более натуральными добавками, чтобы там не было химик. Чтобы не нарваться на подделку или контрафактный товар, если есть сомнения в происхождении продукта, покупатель всегда может попросить предъявить документы, подтверждающие качество чайной продукции.